Это у нас гостиная. С одной стороны у нас предусмотрена зона отдыха, с другой стороны, если вы обратили внимание, также стоят деревянные рейки, как и на входной группе. Но они несут не только декоративную функцию, также не являются ограждением для нашей лестницы. Хочу обратить ваше внимание на выбор напольного покрытия. Это кварцвинил. Мы этот материал использовали по всему дому. В сравнении с паркетом очень практичный материал и интересный по своей стоимости. Этот материал имеет структуру дерева, монтируется он клеевым способом, не боится ни влаги, ни точечных ударов.